погадаем на любовные отношения. На любовные отношения сделаем расклад Лада. Так. Думаете, у вашего человека, с которым у вас любовные отношения, вот. Какая-то загадочная личность, я смотрю. Загадочная личность, очень пассивная. Пассивно ведет себя в отношениях этот человек. Интересно. ППС. Человек-загадка. Может быть, есть связь с мамой, либо с какой-то значимой женщиной, какая-то духовная связь с какой-то значимой женщиной, которая советчица. Может, увлекается эзотерикой, во всяком случае, любит советоваться с какой-то женщиной. Эфик — это загадочная личность. Синий чулок. Я же не знаю, может, мужчина тут загадал, а это про женщину просто. Синий чулок. Человек, который себе на уме. Вот такой, чего хочет. Человек сам не знает, наверное, может, еще и сам себя изучает. Человек проницательный, интуитивный, а других понимает лучше, чем себя. Вот чего хочет. Больше понимает, чего хотите вы, чем знает, чего хочет сам. Либо же молчит о том, чего хочет. Как это в песне пела. Хочешь, хочешь, я знаю, хочешь. Хочешь и молчишь, понимаете? Такой вот у вас партнер или партнерша, кого там задумали. Суть ваших отношений по перевернутому отшельнику, наверное, лишь бы не быть одному, какое-то вынужденное общение почему-то. Я бы так описала, описывается. Какие-то такие отношения не хотят, но вынуждены общаться, контактировать. Даже супруги, которые вдвоем, вынуждены вместе. Тут, знаете, такие отношения с человеком, который должен сначала, вот как хочет, либо человек, который желает отношений, хочет этих отношений, вступает в них, но для того, чтобы отношения развивались, либо были счастливыми, нужно полюбить себя, понимаете, побыть с собой наедине, разобраться в себе. Но я думаю, это в вашем партнере вот загвоздка. Потому что у вас, вот, например, более стабильная карта падает, 4 пентаклей. Вы точно знаете, чего хотите. Вы вообще такой очень консервативных взглядов человека. У вас какие-то есть базовые потребности, а вот вы прям четко можете сказать, мне вот это, то-то, то-то. Такое, желание домостроя, да, там, если это мужчина, он говорит, я там добытчик, жена, мне надо, чтобы она там готовила, стирала, убирала, там, раз в неделю там поубирала, допустим, чтобы она мне хотя бы раз в неделю наготовила, забила холодильник, едой, там, я не привередливый. Я там ем такое, я могу и разогреть, меня это сойдет. К примеру, там, секс мне там 2 раза в неделю мне будет достаточно. К примеру. Понимаете, у вас какие-то по 4 пентаклей базовые потребности. Вообще, вы этот человек, не с раскатанной губой можно говорить. Такой очень приземленный, твердо стоящий. Вы даже вот это вот, я не знаю, можете носить одну и ту же одежду годами. Такие мужчины, которые, знаете, носят, например, один и тот же растянутый свитер, его вполне устраивает. Он на нем не рассыпается, одевается, и хорошо. Там какие-то одни и те же шторы висят, и даже как-то консервативно привыкаете даже к обстановке какой-то, вот, как вы любите. И вы даже не любите, наверное, чтобы это менялось. У вас какие-то вот есть незыблемые привычки, ценности по 4 пентаклей. Сами вы человек такой скуповатый, жадноватый. И собственник, чувство собственничества есть при этом. Свое вы не упустите. Мое вот прям никому не отдам. Свое буду защищать, буду удерживать. Если для меня это ценный человек, ценные отношения, то все, я за него буду держаться. Надо мне, не надо, уже может у нас и любовь прошла, но это же моя жена, моя женщина, это мой мужчина. Понимаете, это такое какое-то по 4 пентаклей, жадность вот есть. Насколько вы подходите друг к другу, 10 кубков, счастье, в принципе, семейные отношения, для счастливых семейных отношений, для какой-то семейной идиллии. Вполне можете друг другу подходить. Вот. Тоже, суть отношений перевернутый отшельник, да? Кто-то не выходит, не уходит или не уйдет из отношений, это точно. Даже если постареет, то, наверное, не уйдет, не закрывается. Либо отношения с каким-то вот таким человеком, который по перевернутому отшельнику, общается с вами, но все равно такой очень обособленный какой-то, загадочный, не знаю.
Перспектива этих отношений перевернутый паж мечей. То есть тут есть какая-то информация, которая вскрывается, вылазит наружу. Доверяй, но проверяй. Отсутствие доверия здесь в отношениях, отсутствие доверия. То есть какая-то информация, то есть есть что-то такое в отношениях, да, какая-то недовлетворенность вот в будущем. Тут даже как-то, знаете, поиск вот внутреннего освобождения важнее, чем истинная преданная любовь. Может, здесь какие-то семейные отношения с каким-то человеком по перевернутому отшельнику, который даже вступая в семейные связи, становясь там мужем, либо становясь женой, все равно при этом не прощается, тяжело попрощаться со своим со своей свободой. Человек, который привык, типа, знаете, быть все время сам по себе, сам решаю, куда иду, что делаю, там, что ем. Вот. И поэтому, когда в отношениях, то как бы продолжает вот это вот самостоятельно принимать решения, не совсем контактируя, может быть. И это потом вот могут быть какие-то конфликты, разногласия. Такое здесь. Но в перспективе это могут быть какие-то жесткие, нетерпимые отношения вот друг к другу. Все равно будет вылазить какая-то неприятная, нелицеприятная информация, какая-то скрытная, которую даже если скрывают, то все равно она будет обнародована. Это могут быть какие-то бессмысленные пикировки, мелкие конфликты, ссоры, подколки, озлобленность. Карта совета вам перевернута, 20-й старший аркан. Видите как? Почему-то, может быть, вы не здраво рассуждаете, а может, вы как-то предвзято судите. Интересно. Не спешить почему-то с решением, потому что карта 20-й старший аркан — это какое-то судьбоносное решение о разводе, там, об уходе. Тут почему-то говорят не спешить с решением. Потянуть время, избегать вот острых ситуаций. Выяснение обстоятельств может сыграть не на руку. Если вы хотите какую-то информацию знать, то может вам ее лучше и не знать. Что если вы какую-то вот неприятную информацию по перевернутому пажу, там кто-то донесет какую-то сплетню, расскажет, подсмотрит и раскроет чей-то секрет, то почему-то этот секрет, это именно будет от мужской особы, потому что здесь паж — это мужская фигура. Мальчик, сын, не знаю, доносчик какой-то и шпион, если откроют какую-то информацию, что вы там подсмотрели, услышали, последили, расскажи мне, что ты видел, слышал. Почему-то эта информация, вот выяснение этих обстоятельств может только сыграть не на руку, только навредить, заставить изменить планы. В общем, не спешите с операцией, да, или иными какими-то резкими действиями там вот в ваших отношениях. И по итогу все равно идет карта двойка жезлов, то есть это как поиск, это какой-то, знаете, внешняя открытость в отношениях, в общении, но при этом безразличие какое-то. Это безразличие, это когда вы все равно присматриваете себе что-то еще на стороне, какой-то план Б, смотрите по сторонам и думаете, что где-то трава зеленее, где-то что-то кто-то лучше. Тут такое сравнение какое-то идет. Да. Ну и с другой стороны, здесь может быть какое-то согласие в плане вот между двумя какими-то уникальностями, между двумя какими-то уникальными людьми. Согласование между мужественностью и женственностью в отношениях, инь и янь. Попытка построить какую-то сексуальную гармонию здесь. В принципе, как члены семьи, как бы, ну, общаются, но при этом может быть какое-то планирование будущего. Что-то заглядывать в будущее, смотреть в будущее. Какие-то будут простраивать планы на дальнейшую жизнь. Может, какая-то будет переоценка ценностей, вот, и вы что-то будете конструктивно как-то менять. Какой-то альтернативный вариант, либо альтернативный путь в отношениях, вы будете его обсуждать, просматривать, прогнозировать. Ну, такой довольно-таки спокойный союз здесь. В общем, появится какая-то необходимость подумать, вот, что в будущем нас ждет, да, какие у нас будут в будущем отношения, стоит ли их продолжать, какие у нас перспективы. Либо же будет выбор между двумя поклонниками. То есть, я же говорю, какой-то план Б может быть. То есть у вас будет какой-то выбор либо так, либо иначе. Но пока вот здесь по двойке жезлов какая-то привязка все-таки к тому, что вы имеете, и какой-то альтернативный вариант, и вот придется как бы выбирать. В общем, неопределенность какая-то в вашем союзе в будущем, но при этом получение какого-то полезного опыта.
ситуация может стабилизироваться, в общем. Будет какая-то развилка, может ваши дороги разойдутся.